Всем привет, ребята! Сегодня будет гайд, как зажечь костер, ну или просто сделать его. Для начала мы должны добыть доски. Где же их достать? Вот. Всем привет! Помните меня из прошлого видео, как у меня был на день рождения? Да, ДР. Мало кто посмотрели, конечно, эти видосики, но... Некоторые просмотрели уже. Если кто еще не знает, то это Богдан. И я у него сейчас в гостях, будем делать костерчик. Для начала, чтобы быть этим доски, нам нужно поломать вот эту штучку. Мы на запасе еще одну взяли. Вот пока что у нас получается. Но это еще не все. Мы еще насоберем. Сейчас Богданчик соберет нам нужные детали, и мы начнем. Ну что ж, а пока я расскажу о том, чтобы вы посмотрели видосик дыры у Богданчика. Там, конечно, я части не расставил, но думаю, разберетесь. Там самое смешное было, когда меня торт кинули. Да, это небольшой вам спойлер. Ну а так, я сейчас приостановлю видео и вернусь, когда начнется самое интересное. Так, ну что ж, скоро начнется самое интересненькое. Мы тут уже бумагу начинаем делать и... Ну, в общем, бумагу раскладывать. Ну, в общем, я приостановила видео из-за того, что это видео, наверное, могли бы забанить. Цензура. А теперь начинаем. Ну ладно. Просто там были небольшие ругательства. Только. Смотрим. Самое интересненькое. Вы не бойтесь, я просто... Бумага давно уже здесь лежит. Да. Отойдем-ка. Смотрите. Вон уже горит. Не бойтесь, эти книжки никому не нужны. Никому не нужны. Обещаю вам, никому не нужны. Никому. Давай. Мы начинаем дерево сначала разжигать. Да, самое сладенькое. Как-то не жжется. Это еще начало. Да. Ну, в Еще общем, пару минут. если кто не поставил лайк, то не увидишь, что будет дальше. Поставил лайк, подписался, тогда не смотри. Да ладно, шучу. Все могут смотреть даже и без подписки. Но если вы любите этот канал, или просто хотите... Мы хотим... или просто прикольно посмотреть на моем каналчике видосики, то если вы любите этот канал, то подписывайтесь. До его дня рождения добьем 1000 лайков. Да. Ну, или не 1000, а хотя бы 5. Ну, или 10. Давайте 500 лайков, и мы снимем другую природу. Ну, вообще, либо 100, либо там 50, ведь у меня начальный канал. Тогда я выпущу видео с самой крутой видео. Отличайтесь, а мы уже начали все. Да. Ну, в общем, подписывайтесь, ставьте лайки. Вот, оно начинается. Кто не понял, для начала нам нужны деревья, бумага. Туда положить поудобнее. Зашить бумагу, а дальше уже будет все само разжигаться. Ну, а теперь просто смотрим на это. Ну ладно. А пока что я покажу, что сделал Богданчик. Ну, типа он сделал там вот склад дерева, склад бумаги. Самое классное здесь для бумаги столик вон там. И мама сам придумал. Да. Мы можем пока присесть на нее, пока там все загорается. Кстати, там уже почти все зажглось. Да.
Можно выйти смотреть. Смотрите. Так. Хз. Смотри, как мы быстро с тобой сошли все. Да. Кто не понял, почему я сказал я хз, Богданчик сказал, будем шашлыки жарить. Шашлыки, а не шашлыки. Шашлычок. Пу-пу-пу-пу. И лучок. Кто не поставит лайк, того я лезем этим топориком. В жопу. Да, обещаю. Мы найдем наш дом. И адрес. Его с этим топориком. Отрубим самое главное место у мужчины. Сокол. Да. А теперь твои... Кстати, сейчас будет немножечко вопросы. Первый вопрос. Почему не подписываетесь? Второй вопрос. Почему не подписываетесь? Третий вопрос. Как ты думаешь? Почему вы не подписываетесь на канал? Да. Вот такие вопросы. А И кто вы не на них... подписался, тот пипиской остался. Ну, в общем, да. А Да. тот не подпишется. А? Тот любит мам, подписывайтесь на этот канал. Я. А тот не любит. Ой, начинается самое жесткое. Самое жесткое. Самое жесткое. Кайф. Самый кайф. Мне бумагу надо будет. Кстати, смотрите. Я придумал для вас прикол. Знаете, почему нельзя подписываться? И Потому что если вы не подпишетесь, то вы станете лохами. Ну, в общем, да. В этом видео есть. Тот не подписался, повторяю еще раз, тот хуем остался. Богданчик, это как бы... Ну ладно, хз. Пусть будет с матами. Злой сейчас. Но, бро, поменьше матерись. Это как бы все-таки видео. Смотрите, какой огонь, можно согреться. Да, давайте ручки все подставляем вот так. О, вот так ручки подставляем. Вот так. Давайте Вот ручки. Вот так. И давайте все на костер. Надеюсь, мы согрели вас, если вы на улице. Ну, в общем, я сломал себе руку, вот. Я магистр. Ну, в общем, думаю, мы вас согрели. Смотри, как я сжигаю свои кроссовки долго. Вау. Ой, подгорели. Сейчас пожарим. Коль, давай сделаем шашлы-тапки. Жарим. Давай. Поджаривай свои. Надеюсь, ты свои носочки не поджаришь. Ой, носочки мои любимые. Мне, кстати, не больно, вот. После от меня. Хотя они трогают тебя, да, это тобой. Она мне попадает. Ну, больно? Нет. Тепленько? Да. Богданчик. Сейчас, подожди. Сейчас, что не